Сьогодні відбувається убуття дітей на лікування до Запорізької обласної дитячої лікарні. Це дітки з селища Миронівського, яке розташована на межі лінії фронту. Це вже у нас третя відправка. Перші дві відправки відбулися до лікарень міста Дніпра. Дітки були проліковані, в тому числі були виконані дуже складні. Хірургічні операції вже майже три роки. Наші пацієнти не мають змоги отримувати спеціалізовану медичну допомогу, тому що всі лікарні такого рівня залишилися на непідконтрольній території в місті Донецьку. Цей проєкт можна сказати унікальний в такому розрізі, що надається конкретна медична допомога на безоплатній основі в лікарнях. Спасибо, что помогают. И Важно тем, что детей, чтобы лечили. И обращались и в Харьков, но это все платно, как бы так. Но если есть вот возможность, спасибо, что помогают. У нас теперь проблема с глазами. Надо курс лечения пройти. Поэтому едем по такой причине. Помогли. 50 человек из приходовой зоны и Бахмутский Бахмутский район отправляются на медицинское обследование и серьезное стационарное лечение в медицинские учреждения Запорожской области. Большая половина из них дети. 25 детей со сложными диагнозами. На время не будут слышать разрывы, не будут слышать тех обзрывов. Уйдут от, уедут из населенных пунктов, которые обстреливаются сегодня российскими оккупантами и будут в мире. На сегодняшний день проект, который стартовал узко гуманитарным проектом в зоне оперативной ответственности оперативного командования «Восток» вышел, вышел за рамки одной области, вышел за рамки сферы ответственности оперативного командования. Новый формат взаимодействия со штабом АТО. Проект поддерживаем командованием антитеррористической операции. Сегодня к работе в рамках проекта подключены подразделения цивильно-вискового спевробитництва по всей зоне антитеррористической операции, это Донецкая и Луганская области. На сегодняшний день проект работает уже в трех областях: это Донецкая, Запорожская и Днепропетровская область. Ведется активная работа с администрацией Николаевской области. Мы видим подключение этой области, активное участие этой области в проекте в первую очередь ресурсами санаторно-курортных учреждений. Там есть море. Детям войны нужно море, нужно солнце, нужно доброты, нужна доброта.